Всем привет, с вами я, как всегда, Чмак, и сегодня у нас Murder Mystery 2, но я играю от первого лица. Идея не моя, если что. Давайте начнем. Итак, я невиновен. Почему я постоянно невиновен? Это же когда я просто играю, я невиновен. Когда я просто прокачиваюсь, я невиновен. За что? Почему я постоянно невиновен? Почему? За что? Кто? За что мне быть постоянно невиновным? Что я не так сделала, чтобы быть постоянно невиновным? За что мне быть невиновным? Объясните мне. Я как-то... А кто Мартер? Или может быть Мартер? Он что-то с инетом. Или он АФК? Арил, где он? Типа можно просто ходить собирать монетки? Ну, где Мартер? Кто? Челночка. Иди потише. Кто Мардер? Кто у нас Мардер? Кто у нас Мардер? Что за мячик валяется? Я шериф или Мардер? А нет, с мячиком ходит. Понятно, все с вами. Понятно, кто теперь Мардер. Опа! Туда боты. Это что? Ну не Ну за что? Почему я постоянно не виновен? Зачем я провинилась? Почему я не виновен, а? Почему я не виновен? Почему? Я хочу быть убийцей, хотела бы, ну хотя бы шерифом. Хоть я не умею с шерифом играть. Ну хоть как, пожалуйста, хоть когда-нибудь сделайте меня убийцей, умоляю вас. Ой, за что? Ну хотя бы один раз в жизни сделайте меня убийцей. Когда я стала убийцей, мне не записала запись экрана. Спасибо. Что мне просто тут типа... Можно тут спрятаться, да? Да? Нет, видно меня. Кто Мардер? Действительно так я и скажу. Кто Мардер? Мне ответят. Я Мардер. Ну, типа, вам должно быть смешно. Посмейтесь. Посмейтесь. Женщина, идите. Посмейтесь, вам должно быть смешно. Никто не собирает, что ли? Ребята, я сейчас тут все пособеру. Все максимально. Я собрала 40 вот этих конфеток, шариков. Я не знаю, что это. А, да, это какие-то чупа-чупсы. Ну, короче, вот. Сейчас монетки собирать буду. Только где непонятно. Это что у меня с интернетом? Ань. Понятно, все с тобой. Все с тобой понятно. Я типа могу... Что у меня с интернетом, чел? Ой, убили. Ну ладно. Что-то с интернетом произошло. Так. Кем же я буду? Да блин, а почему я постоянно невиновный? Сделайте меня хотя бы шерифом. За что меня так не любят, Murder Mystery? Хотя бы один раз сделайте меня убийцей. Один раз. О, шериф. Я знаю, что шериф. Хотя бы один раз сделайте меня убийцей. А что, должна всю игру прятаться или собирать монетки? Нет, спасибо. Если бы я стала убийцей, я бы всех тут раскидала. Пампара. Победа. Уф, жестко какая. Так, кто же я невиновен? Да вы издеваетесь? Почему я каждый раунд невиновный? Каждый раунд. Абсолютно.
такие в голове, но я тебя люблю. В этом городе, где ты ходишь, все никак тебя не найду. А чё она тут стоит, типа кидает? Уф, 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 уф. Итак, я... Опа-на, ща я всех раскидаю. Ща я всех раскидаю. Давайте, пупсики мои любимые. Первый готов. Второй тоже. Когда? Я не успела никого раскидать. За что? Я только стала убийцей. Тоже я невинный. Ну, в принципе, ясно. Как всегда, я всеми любимый невинный. Что я вам сделал? Почему я постоянно невинный? Типа, мол... Ой, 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 ой. А что, он кемпер? Он кемпер? Нет, он не кемпер. Он не кемпер! Он кемпер? Да, он кемпер. Или нет? Или не кемпер? Давай, чел, забирай, беги. Чел! Он кемпер, походу. Ну, я не знаю, он так охранял. Я не знаю, кемпер или не кемпер. Вроде не кемпер. Вроде кемпер, вроде нет! Ах ты ж такой плохой. Ну, думаю, на этом все. Всем пока.